Дорогие земляки, я хочу поздравить сегодня нас всех с серьезным праздником. 20 лет Конституции. Действительно, ровно 20 лет назад, с 26 на 27 была непростая ночь, и это случилось. Еще раз. Доброго дня. Давайте, наверное, как-то мы представимся, чтобы я понимал. Вы сейчас района, да, общественный. Снова скажу я, что было. если так кратенько, чтобы я понимал, как полегче. То, наверное, вы же делаете, что проще. Да, я пресс-секретарь его да. народной рада из Тарабецкого Майдана. Старобейцкого майдана еще себя не изжил, он просто перешел в другой формат, потому что все требования, которые мы... Убивали, как как мне как и Капитуки, там еще не выделивали. Они я практически, я согласен, они практически не ну, удовлетворены, э, и, может быть, максимум, чего произошло, это только взять и добить. Расскажите, пожалуйста, э, так как мне немножко, чтобы, познакомиться. То есть я на Майдане, честно, очень кратко слышал, Изначально требования Майдана заключались в том, чтобы отстранить от занимаемой должности Калинина Александра Семеновича, если вы писать, в связи с тем, что он через старобельский бизнес, который у нас стал желтой прессой, самый настоящий, который каждый в своей статье, госпожа Радченко, я так понял, она здесь находится, улыбается, ну и весело, интересно, понятно. Она каждой своей статье, ну, максимум поносит как только может представитель по украинской громады, э, в том числе депутаты по украинской меньшинству, называют так, звание депутата, я не депутат, я баллотировался депутатом, вот здесь представлен депутат района Совет я пресс-секретарь. И на почве статьи была такая статья, как Иннишко, там где э, Гартавай сказал, я полностью поддерживаю Калинина, единственное, только mm -hmm. то, что он конкретно не указал конкретных лиц в данной статье, а всех назвал ватниками. То есть здесь тоже есть люди, которые взяли оружие добровольца Айдара, остановили сепаратистов на Айдаре, в Старобельск, их не пустили, а их обозвали людьми, которые перекрасились, переоделись и тому подобное. Была попытка э, не допуска его на работу и вплоть то, что до захвата его кабинета, чтобы он туда не зашел. Кто это такой вообще? Калинин Александр Семенович. ну я давал уже. Старобельчан. Да, это ну как старобельчан. Рыби... Старобельчан. Сар... А, а да. по нашей информации мы провели. Он заступник. Стал... За... Да, он заступник главы администрации, райберс... ставленник Ригиной, человек, который по нашей информации ну, учил стихи Михалкова, как он говорил, там нет преступления. По нашей информации, мы так глубоко, конечно, не изучали, но в СБУ информацию давали, он есть также и российский офицер, офицер тыла, по крайней мере, там обучался, и ну, ассоциирует себя с участником Майдана, но это человек, который практически, теоретически не умеет правильно контактировать с людьми, и на одном из заседаний, а он ответственный, и за фортификационные споруды, ответственный за использование ресурсов природных в И когда ему задали ряд вопросов, ему неудобных, он сказал, что здесь сидит быдло, вон отсюда, общаться не хотим. Мы тогда писали на обл. администрацию, у него был выговор. А потом, в принципе, он и создал этот Майдан. То есть мы вышли в формат Майдана для того, чтобы не было никаких кардинальных действий со стороны людей, которые были с оружием в руках. Потом Григоренко, то есть Горьковы был в отпуску или на Борисе, что непонятно что, они отказались как-либо, то есть хотя бы Дагану, а вторая Дагана это практически увольнение. Но они, сказ они сказали всем четко, что мы поддерживаем все то, что он сказал в этой статье. Понимаете? Тогда пошло другое требование. Харькао, он писали в администрацию президента. Вывоз, вывоз, вывоз. Мы его не извиняли, мы писали свои пропозиции на КМУ администрации президента. А потом уже вообще уже здесь стал в городе отключить. Ты же знал, что А потом он вообще стал вести себя как царь Старобельского района, если не я, то кто? Если не я, то район помрет. И уже удосужился на себя перетянуть полномочия районной рады, писать это от... все это... Это, это уже горьков, писать разные там одну из петиций мы же многого не знаем, это отказ от софинансирования ремонта у нас здесь одного заведения, дабы обвинить районную раду это конечно прессой хорошо было, в том числе раченко подхвачено и довел ситуацию, что на последней сессии 27 и 27 -го мая из 33 голосов 28, а это в принципе есть обязательная норма уже, была высловлена недовера главе Старобильской райдерской администрации Горьковому Анатолию Ивановичу. То есть до 5-6 числа ложки на администрации президента должны принять решение про его звильнение. Поэтому мы здесь и собрались, каждый может задать вопрос какой-то, чтобы узнать, что ожидает наш район с вашего видения Что ожидает нас на пути децентрализации Перевыбора в 2017 году Или это будет Старобильская рада, ваше видение Или это будет Шульгинская громада, Старобильская громада То есть вот такие моменты, которые беспосредственно, то есть непосредственно касаются нашего района Также нам бы хотелось бы узнать Потому что Горьковый говорит, это не наше дело, мы к нему ходили. Кажется, лица не стеснуется, это милиция занимается. А мы открываем... Стеснуется что? Я скажу, сейчас скажу. А, а это как раз ну, за э, уничтожение леса, за вырубку леса, за карьеры, за потоки контрабанды в городе. Ну если харька едет на машине, едет машина с песком, а у нас нет ни одного официального карьера, он останавливается машина, пропускает и все. А мы здесь, э, самооборона, э, бегаем, порушим криминальные справы и так далее. У нас те же самые есть газета, продам дрова, продам песок. Говорили Харькову, Калинин, да закажи не на коммунаров 53 центральная, а закажи он на пролетарскую 1-2 пару машин песка. Все туда заедут, бери, одевай наручники. То есть много таких вопросов. Они от них открестились. То есть его задача, Горькова, с его слов, это только работа над выполнением, распределением бюджетных средств, а дальше трава не расти. То есть вот эти вопросы в течение этих полугода, когда мы уже в активной фазе, они никак, никем не вырешиваются, оценки на их действия никто не дает. Криминальные справы у нас закрываются шляхом, как подания звернения громадян переквалифицируются складу злочинов и так далее и так далее. Этот, ну, это я так э, загали высказал те проблемы, э, которые есть на сегодняшний день. Там был, выходили с администрации толпами, там в разных состояниях пьяных трезвых, вами партии регионов, работники администрации тарахтели в тарахтелке, кричали «гоньба». Когда мы пели гимн Украины И сегодня вы прекрасно видели Что тот же самый Курила Виталий Семенович Не удосужился натренировать Своих учеников и работников Своего института Для того, чтобы они хотя бы раз в году На славу Украине повели героям славу Когда мы столкнулись с работой по бюджету Пошли по бюджета Мы начали кардинально проверять цифры Значит, подаются цифры, например На смену, вот такая-то на медицину какая-то, мы попросили, предоставьте нам, пожалуйста, по вам не запуски, бюджетные заплаты, чтобы мы могли видеть, что под каждой цифрой стоит, сколько внимания, а, под... на что мы наткнулись на опор, мы вам не, ничего не обязаны, никакие документы мы вам не выдадим, э, никто... мы даже милиции не предоставляем, кто вы такие, ну короче, э, ну... Нам пришлось, нам пришлось объяснить, конечно, кто мы такие, долго и ну, нам мы, мы объясняли. Потом глава нас полностью игнорирует. То есть мы, мы, мы пошли к начальнику финадела, к начальнику освещения и начали работать. Начали выезжать, нам потом дали. Поэтому мы запустили и бюджетные запады по каждому объекту. Мы сами начали выезжать, смотреть сколько, например, там окон, какие там ремонтные работы, завышена там стоимость, не завышена. Мы уже сами начали просчитывать. Мы увидели, что идет растрата бюджетных средств. И, и не так, так, сказать, количество. Э, на что мы обратились к главе рай... районной свиты, начальник районной свиты. Она нам много рассказала, что э, по закону нужно так, по закону это. Мы поехали, проконсультировались со специалистом на что эти лишние деньги были абсолютно не нужны, ни в смете, ни где. Но если вам сейчас наведу по третьей школе, у нас выйти обстежитый объект мисской шкільной майстерни и едальни да, туалету стоит сумма 51 747 тысяч. Рассказываю честно, значит, ситуация, о которой вы рассказали, о ситуации в Старовельске, она один в один. зашли все, кроме наших, Луганский, зашли Донецкий, какие у Запорожские, вот на разница ночью. Такая же ситуация, я не могу, сейчас запустили документы, идет следствие, не хочу там заранее говорить, такая же ситуация у нас, когда крыши перекрывали в прошлом году, и суммы там совсем гораздо другие, это по всей территории области. Сегодня аудит работает Белокракина, у нас сейчас смотрим, как работает беловозки Теперь я уже понимаю, что, наверное, перед Беловодским надо запустить сначала на Странинске. Что я вам это обещаю потому что это действительно шансов ну я не думаю что мы дальше продолжим работу вопрос по времени я не готов сказать юридистам судам и все, что мы допустим но э, команде у меня я не знаю сколько может месяц может пять лет мне придется работать Да. но все равно в любом случае я все должен понимать, я был народным депутатом и не о том что срок закончился я аж пришел домой. Сам написал заявление. и пришел домой. Почему? Потому что, честно я вам объясняю почему. Потому что когда уже выходил Болговой, когда я приезжал в в администрацию, я понимал, что мы мир никогда не наладим, если мы будем уже тут так враждовать внутри, мы никогда мир не вернемся. И естественно, если мы вернем мир в голову, тогда он мир будет и за И я в этом я глубоко верю. Вряд ли не кто сможет перебить. Никогда ничего. Что касается, в любом случае, поверьте, что наведем порядок, по времени мне надо разобраться. Я услышал, честно, но ну, процентов, наверное, 80, для меня это было, ну, Это да. еще не все. Это же чуть-чуть. Это верхушки. Мы, а. готовы, мы готовы, предоставить полностью пакет документов, которые предоставлены в Полностью. Там и аналитика, и... Давайте деньги, так, допустим, и... вот прошло время, да. какое-то время. Нет, у нас сегодня э, пойдет Заниматься, не знаю, какими делами, куда пойдет, это время покажет. Кто заходит на голову область? Здесь в районе? Ну, ну вы знаете, заранее объявлять как-то рады, Но я вам с уверенностью заявляю, что такая команда, как на сегодня, у нас есть две. Есть одна команда, пять человек, и а есть вторая. И поверьте, эти люди вас не подведут. Я, я, я сейчас вам расскажу о чем. Сегодня у нас же с 1 мая у нас теперь идет конкурс. Конкурс будет проводиться группа А у нас будет проводиться в Киеве, в котором до сих пор конкурса еще нет, то есть сама конкурсная комиссия в которой будет два человека, потому что два с службы, два с аппарата президента и потом, наверное, человек 8 или 10, это общественная организация и туда будут подаваться, ну, допустим, начиная от Львова, заканчивая Меловым, кандидатуры, которые хотят быть главными ну, которые считают, что они достойны этого, и будут участвовать. Будет конкурс выбирать. И вот кто туда попадет? Никто не знает. Ну дайте, пожалуйста. Я просто Мы в ну, диалоге, да, да. Да. общаемся. Я не... Чтобы э, вы понимали, я сейчас не отстаю mm -hmm. позицию Аркала. Шансов не будет у вот работошек, которые в таком каше. У меня первое, даже самое основное, я вижу, если он смог допустить такое, что здесь мои это уже как бы уровень. А, либо да, уже, если накачал мышцы, то действительно замахнулся бей, а все время я за так не получится. Сейчас туда, сейчас туда. То есть это мое понимание. Не смог, значит, действительно, это уже настолько уже переломала ситуация, что ты, она не управляет. Это вот основной, э, ну, помимо тех моментов, которые, думаю, силовые волны разберутся. Э, вот я просто с вами как общаюсь. Вот если попадает завтра какой-то там Дмитрий Василий Сергеевич, без разницы, откуда он будет, с какой территории Украины, не выйдет ли новый Майдан через два месяца. Если он будет работать если. порядочно, будет. если заслужить. у нас будет диалог с депутатами, мы увидим работу, у нас же сейчас город запущен, он в плачевном состоянии. Смотрите, ее края города, так же самое. Если будет нормальный человек, который будет да, работать да, на благо я... района, да, вместе с нами, мы могу идти делать благо, да. мы, мы только будем получать, Главное мы только командой. Как пресс-секретарь, мы уже много наговорили на эту тему. Если приходит сюда человек, назначается, а он оставит все как есть, мы же зашли к Харькаму первый день, сказали, Анатолий Иванович, и плечи подставляем, и все остальное, и не допустим тут референдума, и мы вас спрячем, и поставим самооборону, чтобы эти там урны или там и так далее, и так далее. Он от этого всего отказался и не сделал. Мы готовы были простить уже референдум, раз уже такая ситуация, если бы досконально не выучили документы. Но он привел нам Калинина, не убрал Григоренко, провел иллюстрацию, не иллюстрировал никого. И все то, что было, он законсервировал. То есть то, что декларирует президент о новой неочищенной иллюстрации, и это в его воле, поменять, заменить, обратиться громадская рада, которую ученые фальшивой сделали. А она там по своим положениям вплывали, регуляторные акты, петримы, все остальное. Если придет такой человек, и вот такая ситуация будет, значит будет Майдан. Если придет человек и спильно с громадой будет делать иллюстрацию, поверьте, у нас тоже здесь достаточно специалистов, которые и в экономике, и в сельском хозяйстве, и в всем остальном разбираются. Будем вместе формировать команду, будем работать. И с вами будем работать с великим удовольствием. в этой всей ситуации, я еще раз повторюсь, не думаю, что команда у меня еще не сформирована, времени слишком мало прошло, людей э, дома, вроде бы не знаю. Поверьте, когда знаешь, дружишь это одно, а когда вот, даю возможность сейчас себя попробовать, вот приглашаю как советника, и сам понимаю, все, через там, месяц был бой. Прошло какие-то две недели, понимаю, что дружить это одно работает Эт, Это, чтобы вы поняли мой принцип. У меня дружба вот этого она не катит. Можно дружить, шашлыки, если это одно дело. Но работать надо действительно на своего области. Я же понимаю, если здесь, на этой территории, которая под контролем, они найдут порядок, я же сегодня не зря сказал, золото максимум вот у нас есть, чтобы мы вернулись. Либо это будет у нас балканы, и это остается на, на понимаем. Вы понимаете, что уже сегодня... Все -таки минуточку. И то, что как бы возник вопрос. Депутат городского совета. совета. И то, что вот возник вопрос о том, что для университета нет жилья, я в это не верю. У нас уже какой год стоит напротив, наискосок, три этажа пустого общежития сельхозинститута, э, филиала сельхозинститута, университета. Университет, Почему университет. здесь на уровне главы администрации нельзя решить этот вопрос? Но ведь внизу работают магазины, а сверху людей нельзя поселить. Я в это не верю. Ну, то есть университет аграрный держит да, майно и никому сзади, не, не сзади. дает. А оно практически никак не используется. Я думаю, что у меня тут сейчас... А, есть, Юрий Значит, есть заступник. Значит, я думаю, мы сделаем все образом. Вот я сидел, думаю, как же выработать алгоритм решений, который приведет как бы, решение. к правильному решению. Поступим следующим образом. Я, понятно, запускаю аудит, это 100% не обсуждается. Я думаю, что мы сделаем... Сейчас у меня есть основные задачи, которые первоочередные. Это энергобезопасность области. И вы знаете, проблема с на очень чаще и очень серьезно. Задолженность 5 миллиардов, и вы слышали, я когда сказал, за что надо национализировать, какой поднялся шум среди бизнесменов Украины. Я завтра опять уезжаю на Киев, у нас четверг и пятница в кабинете министра, раз эти вопросы на решать. 5 миллиардов, сумма большая задолженность. Сегодня уже перед энергорынком, естественно, задолженность выросла, и проблема очень серьезная. Почему это говорю? Давайте я эту неделю уже доработаю все-таки с Лева. И э, как вариант, я думаю, наверное, начнем. Я разные варианты искал по работе, но у меня сегодня хороший подсказку ну, дали. Я думаю, что я заеду сюда как губернатор. Вот как я сейчас с праздниками, вы каждый праздник будем в каком-то из районов. права. Почему Староберская? Я хотел как раз, ну, что-то не желает попадал. Давайте не просидутся здесь пройдем. День там э, независимости группы-то ну, коль Бог так, наверное, велел, что мы здесь собрались сразу, и вот у меня у меня сегодня есть сегодня Я думаю, что этот я как губернатор заезжаю полностью со всей рукой э, своей. Ну, она еще не создана, команда не собрана, скажем, до конца. Заезжаем на староторской работе. Идут и смотрим, какие здания мы можем взять. Какая ситуация, где там как себя ведет и депутаты, и райсовет, и, и тогда еще и областнику милицию возьму и посмотрю в прокуратуру. И мы полностью это работаем. Не день раз а на неделю. И мы готовы учиться на любых началах. И, И пускай это так. будет действительно такое начало, потом возьмем там недельку в другой район. И оно может быть стремно тогда, так, как с... бы порядка да. наведет совместно. Это первое. Я думаю, что Горьков уже как бы ну, не есть эта проблема. что если, если, то, если только в нем проблема, то это не проблема. Он системный. И в его команде он системный. Почему да, мы возможно. враги? Порошенко о чем говорит? О люстрации о призавантажении власти. Мы ж только за это, а мы оказались врагами. За, за то, что мы идем курсом Порошенко. <къем> Понимаете? Почему так получается? Вот что. Вопрос, который нас улетает. И давайте мы тогда действительно, я тут уже на протяжении недели пообщаюсь со всеми вами, ну вообще со всеми. Как бы, я что-то тоже сам лично вижу. Куда вот вы работаете? А нет такого? Же? нет. Но нет. Выражаете? Мы только мы совместно отработали. Расказа общаемся Расказа липу, с... С, пред... с, кем? Мы ну, там, ну бежа. там, беда. <свят> мэра нет деньги, тырятся налево-направо. лет 200 тысяч, туалет 400 тысяч. Какие? 400 тысяч? Там, 400 400. там 400. Мы, Леша не вставляю 5 копеек. Плюс минус ровно считается. Я имею в виду, пляж 2,5. Да нет, у нас нормальная беседа. да, мне не нравится. Я боюсь, я боюсь. Я боюсь, я там пляж 2,5 миллиона, детская площадка, согласен. Ну, мы не слушай, я заведу, я надо, говорить, там там это с деньгами вообще. Что, последний вопрос. Да, пожалуйста. Апель позиционный... апель. Нам бы надо помощь в самом комплексе. Весовой комплекс будет. Он в пятницу в 10 часов у меня встреча с министром замминистра. И я забираю дорожников своих, туда забираю укс, это в Киеве, в инфраструктуре. Значит, будут у нас весовые, мы мужа договорились местами. Заходят сюда военные, тоже будут с нами делать дороги. Я выделил 265 миллионов и надеюсь, что такую же сумму пробьем со стороны э, Киева. И четко распределим. Это касается тех государственных дорог, которые... Но это не касается дорог, которые внутри. Э... Вот надо, чтобы туалеты не делали по 400, а залатывали здесь дырки в самом э, поселке. А вы сами обязательно... Не, ну вот. Но поверьте, с дорогами Пойдите, я... А почему? А почему? Дороги разбиты везде одинаково. Поверьте, что и в Харьковске, и в Днепропетровске так точно, что дорог нет. Но это их не это наша область, это наша область. Я прошу внимания, давайте как бы не шуметь, послушаем. Значит, что касается дорог и весов я ну, не то, что еще они нам нужны в области и не одни. Да. Потому что рекорд был поставлен на 131 тонн. Фокшевченко, да? А? Я не знаю, какая-то машина, но им сам факт, что рекорд поставили по 131 тонна, которая шла. Естественно, никакая дорога не выдержит, и надо, будет, надо четко понимать. Это нереально, Это на Одессу двигалось, и там и сегодня как бы, ситуация кричащая. В такую жару, это любая дорога не выдержит. Теперь смотрите, я приглашаю, э, пригласил немцев, сейчас там две компании, которые между собой смотрят. Э, мы никогда дороги не, не, не сделаем, если мы будем бляпать, как мы ляпаем. Почему? Потому что на протяжении тоже дороги не сегодня сломались. В Германии 20 лет или 30 лет назад сделали дороги и ни разу никто там ямку не залагал. Потому что сразу хочу сделать. Они а по чуть-чуть. Ну, 60. давайте 60. мы с вами потом вот, ступер, не, там, там, Давайте вместе строим. Давай. Садитесь Давай. в лодку. А мир, четко, понятно, команда. Сели, те, кто думает по-другому, из-за угла не получится выглядать. Ну, у меня уж точно. По крайней мере, те, кто, кто да, можно месяц проявлять, можно два, потому что пока не увижу. Нет, уже все. Я же пришел сюда, что говорю, я бы еще три года нормально, два, там, досидел бы в Верховной Раде. Поверьте, приехать среди раз там с вами три месяца. А можно, можно не надо, долг а уж да. никакого. И, и так хорошо. Я пришел, потому что у меня здесь и, и родители мои, не, ну не случайно насчет депутатов. К нам нет, ну харька вам почему-то нет. Хотя, в принципе, могу еще курила здесь, могу пригласить. Не, не надо. надо. Не, не, надо. Надо. не, не надо. надо, Это лобби Горькова. Значит, смотрите, по э, Горьковому мне более чем понятно. Раз. Ну, дело, я говорю, для меня не сам Горьковый есть, как бы, если бы убрал Горьковый, и вы уже тут завтра вы заходите с сертами богами, и, и ну, я вас целую обнимаю. Не получится. Работа-то все равно что. И проблем, э, их, ну, я не думаю, что станет меньше. Может меньше, где-то может больше. Если вы настолько настроены, и еще не самое больше его специально провоцировал, уже два раза пробовал, но вы никак не отреагировали, слава богу, я реально переключусь. Почему я э, из И будучи в Верховной Раде, получил для себя еще много разочарований. Я все недопонимал, я же начинал реально с землянки, я два года сам с собой разговаривал и дошел до Верховной радио. Но теперь уже сегодня я столько получил э, такую школу в жизни в Верховной Раде то, к сожалению, мне было раза четыре положить Майдан в мандат и уйти от этого. Честно. Ну, Рада ничем не отличается от секты. Я, и сект, и секта я прошу прощения, просто почему вы? Ну, Страна-то наша. Да. И дураки наши. Страна-то наша. И сегодня я четко понимаю, что э, революции у нас уже были. Э, майданы уже были. Почему я спросил, будет другой Майдан или не будет у вас? Майданы уже были, поверьте. Если завтра, э, у, у меня тоже Майданы там собирались, и когда от них выходишь, что вы ходили? а я знаю, что мы проплатили 50 тысяч вчера, потому что один из них перед этим пришел и говорит, Юрий, у вас там завтра проблема будет, мы ее будем вам создавать. Но ну вы не думайте, что это я. Там другие хлопцы, ну вам просто дали. Вы слушаете меня, что расскажу. И когда я выхожу, говорю, ну расскажите, вы хотите помочь, становитесь этим. Почему спросил у вас какое образование? Приходите в команду, работайте. Становитесь, я сейчас буду и конкурсы будем проводить. Есть моменты, на которых у меня нет времени, и я не могу э, растягивать еще на полгода. Я беру и назначаю. ошибусь я угоню. Даже если это самый близкий друг, я вам это обещаю. Как Хотя у меня да, пока там... Да, Давайте грамотных людей будем... Патриотов ставим. Патриотов. Да, патриотов. Да. Ну, ну, мы с Постараемся на следующую. Если у меня все складывается, там уже время включается. Я... Мы заходим, разбираемся с территорией, при этом, что, что у нас тут в образовании. Поэтому по Это чей вообще? Да. Да. А, а, наш, да. Наш, да, наша база. Я думаю, грамм. не может председатель у нас возмущаться, да, да если я тут а <свят> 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 Мы находим общий язык. И мы уже к концу недели, вы так точно должны со мной отработать вместе. И мы к концу недели уже находим четкий алгоритм. Мы бросаем проблему и обходим по той Только за. Только за.